Будьте здоровы, люди вольные. Ну вот, день постепенно тянется к вечеру. Уже нужно думать о том, где бы найти ночлег. И о том, чтобы приготовить себе плотный ужин, чтобы ночью не замерзнуть. Но есть один момент. На ночь нужно разжигать специальный костер. Он называется надья. Но на нем вообще невозможно готовить. Он очень жаркий. Поэтому для того, чтобы приготовить поесть, можно соорудить для начала обычный костер. Называется колодец. Вот его сейчас и будем делать. И первое, что для этого нужно, это найти хорошую, сухую, сухостойную сосну и повалить ее. Второе, что нужно сделать, это напилить поваленную сосну на небольшие полежки. После того, как дрова напилены, третье, что нужно сделать, это очистить площадку для костра, вычистить снег до самой земли. Площадка вычищена до самой земли.
Снега оказалось где-то по колено. И четвертое, что нужно сделать, это обустроить какое-нибудь место для того, чтобы можно было присесть, чтобы положить слегка утомившийся зад. Для этого можно использовать напиленные бревна. А можно просто сидушку. Вполне неплохо. Пятый шаг. Нужно напиленные дрова наколоть. В результате колки дров должна получиться, ну вот, что-то вроде этой кучки, наколотых где-то на 4-5 частей полешек. И теперь мы переходим к следующему шагу. Нам нужно сложить основание костра. Костер называется колодец. В общем-то, название само за себя говорит. Полешки укладываются вот таким вот образом. Я сейчас положил всего 4 полешка. Вот, и пока на этом закончу. Потому что сейчас нужно немножко отвлечься и добыть что-то для растопки. Для растопки костра. Ну, собственно, эту самую растопку мы будем добывать, не отходя от кассы, как говорится. Для этого понадобится все та же дощечка, одно из полешек, и нож. Чтобы немножко разнообразить растопку, я добавлю туда немного сухой хвои, которую нашел вот совсем неподалеку. Веточки сухие, должны неплохо вспыхнуть. Уложил, и теперь сверху еще немножко щепы. Почти все готово, и сейчас уже буду разжигать. Вот, осталось совсем немного. И сейчас нужно сделать вот что. Нужно взять все те же наколотые полешки и немножко их еще наколоть. Наколоть их на маленькие палочки. Вот на такие лучинки. Их нужно будет подкладывать сразу после того, как схватится растопка. Пока немножко уберем палочки. И тут же надо подкладывать лучинки.
важно не завалить костер сразу. Пускай то, что сейчас уже положено, как следует схватится и загорится. А потом уже буду подкладывать еще. Палочки укладываются одна поперек другой, как бревна в колодце. Такая укладка, в общем-то, очевидна. С одной стороны дрова находятся плотно, с другой стороны есть достаточно много места для того, чтобы поступал воздух. После того, как маленькие палочки схватились, можно уже подкладывать поленья побольше. Ну вот, что получается. В общем-то, костер неплохо горит. Единственное, что мне пришлось удалиться со своего сидячего места, потому что поленья еще пока сильно напитаны влагой, они дымят, а костер по закону подлости всегда дымит в лицо, без разницы, где бы ты ни находился от него. Ну, в общем-то, это явление временное, минут через 5-10 оно закончится. Колодец, костер-колодец вот сейчас выглядит вот так. В общем-то, он уже достаточно жаркий. В отличие от свечи, этот костер очень жаркий во все стороны. Вот, и, значит, и вверх, и в стороны. Сейчас на него уже можно поставить котелок, что-то вскипятить, что-то приготовить. И в то же время можно посидеть, погреться. Вот, я думаю, что минут через 15 максимум вся площадочка вот здесь вокруг, и снег уже начнет подтаивать. А пока подложу еще немножко дровишек, сделаю его еще чуть выше. Ну вот, что получилось в результате горения нашего колодца. В общем, колодец потихонечку выгорал, на нем был вскипячен котелок. Потом, значит, все полежки обрушились внутрь, и сейчас достаточно жаркий огонь растопил вокруг весь снег, и вот стоят полежки по периметру, сушатся. В общем-то, из этого теперь можно сделать все, что угодно, любой тип костра сложить, потому что колодец дает большое количество углей, достаточно больших и жарких углей. Так что теперь можно из него сделать и любой другой тип костра.